Добрый день. Меня зовут Нураим, я являюсь заведующей отделом аппарата Свердловского районного суда города Бишкек. Сегодня я вкратце расскажу вам о том, в каком порядке возможно обращаться в районные суды. В Свердловском районном суде города Бишкек имеется такой информационный уголок, где расположены образцы исковых заявлений. Больше всего на сегодняшний день, согласно статистических данных, граждане обращаются по семейным спорам, а именно, например, о расторжении брака, о взыскании алиментов, о лишении родительских прав. В связи с тем, что в основном обращаются граждане, не имеющие адвокатов, не имеющие представителей, мы развесили здесь именно самые необходимые, наиболее часто обращаемые требования, образцы исков. Как вы видите, согласно Гражданского процессуального кодекса, все заявления, исковые заявления должны быть поданы в суд в печатном виде. При этом в заявлении должно быть указано наименование суда, куда обращается гражданин, наименование сторон, то есть истца, ответчика, их адрес проживания, требования истца обязательно, обстоятельства, на которых основывает свои требования, цена иска, если иск подлежит оценке, а также перечень прилагаемых к заявлению документов. В данном стенде все образцов исковых заявлений просто физически не поместятся. В связи с чем консультантов Свердловского суда, расположенных в первом кабинете, имеются более обширные образцы исковых заявлений, большее количество их. Кроме того, имеется справочник документов, необходимых для подачи иска в суд по гражданским и экономическим делам. Но, однако, это не является каким-то четким показательным требованием. Конечно, люди обращаются к нам с индивидуальными проблемами, по индивидуальным своим обстоятельствам, поэтому они прикладывают те документы, указывают те обстоятельства, которые сложились в их конкретной ситуации. Жарандык иштин чечими керек болсо бул арызды көчүрүп жазайлы. Жекесине төраганын аты жөнүн жазыңыз. Бул жерде өкүм деген жазбайлы. Чечимди кайсы жылы жазасыз, аты жөнүн. При этом сотрудники суда не вправе давать правовые консультации, не вправе гарантировать какой-то определенный результат по их заявлению, по результату рассмотрения дела. В связи с чем сотрудники суда могут разъяснить лишь порядок обращения в суд. Во втором кабинете у нас расположена также канцелярия, где работают старшие секретари и специалисты по гражданским и уголовным делам, а также материалам. То есть уже готовое исковое заявление со всеми приложенными документами граждане могут подавать сюда. Естественно, сотрудник канцелярии, если не хватает каких-то документов, вправе предупредить об этом сторону, что таких-то конкретных документов не хватает в приложении. То есть та же квитанция об уплате госпошлины, та же почтовая квитанция. Но, однако, если граждане требуют, то канцелярия обязана принять данный иск. А уже последствия того, что документов не хватает, будут уже правовые. То есть судья будет давать оценку, возвращать согласно Гражданского процессуального кодекса, либо оставлять без движения и так далее. Канцелярия Свердловского суда работает всегда прекрасно, соблюдают нормы Гражданского процессуального кодекса при принятии исковых заявлений, апелляционных жалоб, кассационных жалоб. Ну, делают все в пределах требуемых процессуальных норм и этичных норм. Что могу сказать о работе в целом, аппарата? Работой аппарата Свердловского суда я доволен. У меня никогда не было вообще здесь проблем с получением документов. Все документы я получал своевременно, все соответствующую информацию о назначениях и так далее и тому подобное я тоже получал своевременно. Судебные акты то же самое. В общем-то, проблем у меня не было.